Всем привет, с вами Львини и это обзор остановочной платформы Путиевка. Начинаем. Данная остановочная платформа находится на перегоне Фастов Житомир. Далеко от этой остановочной платформы имеется разъезд, а также небольшой заезд в тупик, а сама платформа одноколейная. К платформе имеется автобусный подвоз с двух сторон. Это автобусы рута или этавон, которые подъезжают по лесу. Очень необычное явление, красивое зрелище, когда такой автобус едет по лесу, по узкой дороге. Это вход на переход, а оттуда уже на платформу. Вот мы на остановочной платформе. Платформа находится в довольно плохом техническом состоянии, но на этом перегоне это нормально. На платформе имеется вот такое интересное, нестандартное трехэтажное здание. Так как платформа находится на возвышенности, первый этаж здания находится ниже уровня платформы, а платформа находится на уровне второго этажа. До 2009 года на этом перегоне не было электрификации, а на самой остановочной платформе был колесный пост. Интересное архитектурное решение ⁇ это этот мост, ведущий к ко входу. Конечно, оно все не работает, и окон там вообще не осталось. Но лет 15 назад еще работало. того, что осталось в хорошем состоянии, ярко блестящая на солнце антенна. И красивая деревянная крыша. Поезда здесь бывают крайне редко. Тут максимум за день проезжают 3-4 поезда, из которых один это электропоезд Житомир-Киев. По правую сторону этой платформы находится лес, а по левую небольшое село. Остановочная платформа рассчитана на 10 вагонов, несмотря на то, что обычно подобные платформы рассчитаны на 4, максимум 6 вагонов. А этот перегон очень красивый и живописный, по нему мы еще прогуляемся в этом видео. А теперь давайте насладимся атмосферой этой платформы. Вот так выглядит вход на эту платформу со стороны здания бывшего колесного поста. Природа захватила это здание. И деревья здесь полностью поглотили его снаружи. Однако, есть место, где растительность еще более захватила платформу из-за ожидания. Это другая остановочная платформа, о которой я вам еще расскажу в будущем. А вот как это здание выглядит снизу. А теперь давайте прогуляемся по лесу и по перегону. Первое, на что мы обращаем внимание, отойдя от остановочной платформы на перегоны, это красивый туннель старой архитектуры, по которому течет ручей. Вот такая красивая поляна есть возле этого места. А теперь пойдем дальше по перегону. очень красивая густая растительность что очень красиво и атмосферно а также перегон очень богат различной флорой и фауной Вот мы дошли до границы Киевской и Житомирской области. И именно тут начинается Житомирская дистанция Колии. Несложно заметить то, что в Киевской области щебень к рельсам подсыпает гораздо чаще, чем в Житомирской. на перегоне удалось встретить даже черепаху. А это еще один туннель, архитектура которого отличается от предыдущего, и по нему уже вполне может проехать автомобиль. А это место находится недалеко от следующей остановочной платформы, Унава, о которой я расскажу вам в следующем видео. Вот такая она остановочная платформа Путиевка и этот перегон. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Львини. Всем удачи, всем пока.